Всем привет! Меня зовут Катя, и вы на моем канале Вязание крючком. В этом видео я хочу поделиться с вами вязанием вот такого джутового шопера. Я его уже показывала в видео про сумки. Делала опросник, какой мастер-класс вы хотите больше, треугольная сумочка или вот этот шопер. Треугольную сумку, конечно, захотела больше людей. Я уже выложила мастер-класс по той сумочке, и следующий обещала обязательно шопер. В этом видео я расскажу, как я его вязала, про количество рядов, воздушных петель. Я не буду подробно останавливаться на вязании вот этого узора. У меня есть отдельное видео по этому узору, можно будет его предварительно посмотреть. Я в процессе вывязывания стенок из донышка, конечно же, показываю, как вязать узор, но не детально, не подробно. Поэтому, если вдруг не поймете, то есть отдельное видео, где это более подробно показано и рассказано. Здесь необходимо знать несколько базовых столбиков. Это столбик без накида, столбик с накидом, что такое воздушная петля, соединительный столбик, и в принципе на этом все. Поэтому если вы не владеете навыками вязания вот этих столбиков, вы можете научиться их вязать и потом вернуться к вязанию этой сумки, либо же в процессе просто, если вы достаточно усидчивая и внимательная вязальщица, то я думаю, что получится разобраться. И сейчас я еще покажу сумочку, как смотрится на мне, и дальше мы с вами приступим к вязанию. В основе этого шопера лежит один из таких ярких и популярных трендов – это сетка. На мой взгляд, это такой универсальный базовый шопер, который идеально подойдет под любой образ. Сумка достаточно объемная, подойдет для таких больших длительных прогулок, в нее можно положить много разных вещей. По размерам шопер вышел донышко 30 на 10. От верхнего края до нижнего края в сложенном виде 36 сантиметров. До начала донышка примерно 32 сантиметра. Высота ручек от края сумки 26 сантиметров. Ширина ручек 2,5 сантиметра. Для ширины донышка набираю 14 воздушных петель. Набираю крючком на пол размера больше, чем основной, для того, чтобы край не стягивался. Перехожу на основной крючок, делаю воздушную петлю для подъема на ряд и далее провязываю за перемычки. Вот эти звенья, косички я переворачиваю вниз, нахожу перемычки вот эти и буду вязать за них. Во вторую петлю от крючка, то, что на крючке у нас никогда не считается, это рабочая петля, и находим вторую петлю, раз, два, переворачиваем вниз звеньями, и вот она перемычка, которая нам нужна. И сюда провязываем первый столбик, следующую второй, и так далее 14 столбиков до конца ряда. Последний 14 столбик. Далее распускаю узелок от начала цепочки. Поднимаю кончик от цепочки на верхние горизонтальные петли первого ряда. Прохожу верхнюю горизонтальную последнюю за левую стенку последнего столбика и подхватываю кончик. Вывожу наверх и во втором ряду буду его просто ввязывать. Делаю воздушную петлю для перехода на второй ряд, переворачиваюсь и во вторую петлю от крючка под обе дужки верхней горизонтальной вяжу столбики без накида. Итак, всего нам нужно связать 42 ряда поворотными рядами, столбиками без накида, в каждом ряду по 14 столбиков.
Провяжите, пожалуйста, самостоятельно и встречаемся в конце вязания 42 ряда. Итак, я провязала 42 ряда. Обязательно донышко перед тем, как приступить к вывязыванию стенок, проглаживаем, для того, чтобы оно было более ровное и плоское. И далее, сейчас не обрезая нити, мы переходим на вывязывание боковой стенки, там, где у нас крючок находится. Для этого мы делаем 3 воздушные петли для подъема, которые у нас имитируют столбик с одним накидом. Переворачиваем полотно. И далее по узору мы вяжем, вот получается из первой петли у нас выходят 3, которые имитируют столбик. 1, 2, 3, 4, 5. В пятую петлю мы вяжем столбик с накидом. Вот так. Далее делаем 2 воздушные, 2 петли пропускаем, в последующие 2 вяжем по одному столбику с накидом. 1 и 2. Снова 2 воздушные, 2 пропускаем и в последующие 2 по столбику. 2 воздушные, 2 пропускаем и заканчиваем ряд 2 столбиками с накидом. Далее переходим на вязание второго ряда. 1 воздушная петля для подъема, переворачиваем полотно и здесь под верхние горизонтальные и под воздушные петли весь ряд вяжем столбиками без накида. Во вторую петлю от крючка под обе дужки провязываем первый столбик без накида, второй, далее под арку 2 столбика, верхние горизонтальные столбиков под обе дужки, верхние горизонтальные по столбику, под арку 2, верхние горизонтальные столбиков. И так вяжем до конца ряда. И здесь у нас под верхнюю горизонтальную и в третью петлю воздушную. Вот 1, 2, 3, вот она. И вот сюда под 2 ниточки проходим и провязываем последний столбик. Провязали второй ряд. И далее у нас третий ряд и все последующие нечетные ряды повторяют первый ряд, а четвертый и все последующие четные ряды повторяют второй ряд. И провяжу с вами третий ряд. Делаем 3 воздушные петли для подъема. Мы их делаем всегда во всех нечетных рядах. И вот эти 3 воздушные петли у нас всегда имитируют столбик с одним накидом. Они выходят из вот этой первой, да, или последней верхней горизонтальной. Поэтому мы всегда ряд начинаем в пятую петлю от крючка в нечетном ряду. 1, 2, 3, 4, 5. Две воздушные, 2 верхние горизонтальные предыдущего ряда пропускаем и в последующие 2 вяжем по одному столбику с накидом. 2 воздушные, 2 пропускаем, в последующие по столбику. И так до конца ряда. Ряд мы всегда заканчиваем столбиками. Провязали третий ряд. Переходим на вязание четвертого ряда. 1 воздушная петля. Во вторую петлю от крючка, то есть вот эта воздушная у нас уже считается как петля подъема, мы ее не считаем за столбик. И во вторую петлю от крючка вяжем столбик, следующую столбик, под арку из воздушных петель 2 столбика. И так вяжем до конца ряда. И вот такое чередование рядов мы проделываем на высоту всего 28 рядов у нас должно быть. И встречаемся с вами в конце вязания 28 ряда. Я провязала 28 рядов в первой боковине. Нить я буду обрезать.
после вязания каждой стенки. И потом во время сшивания стенок я их просто буду ввязывать. Оставляю кончик, ну, так подлиннее, не совсем короткий, полностью высвобождаю нить из петли и пока оставляю так. И далее мы по такому же принципу будем вязать еще 3 стенки: переднюю, заднюю и боковую. Здесь в передней и задней стенках мы будем работать с крайними столбиками каждого ряда. Здесь у нас всего 42 ряда было, соответственно 42 точки у нас будет для узора. Вот здесь определите, какая сторона узора вам нравится больше. Я ставлю на лицевой стороне вот эту сторону, там где лицевая сторона столбиков с накидом. Значит, мы вот в таком положении на лицевой стороне боковины одной будем вывязывать из передней, например, стенки наш первый ряд. Берем рабочую нить и здесь находим вот первый ряд, второй, третий, четвертый и так далее. Проходим в крайний столбик первого ряда, подхватываем рабочую нить и делаем 3 воздушные петли для подъема, которые имитируют столбик в первом ряду, столбик с накидом. Далее во вторую петлю провязываем столбик с накидом, 2 воздушные, 2 петли пропускаем, в последующие 2 вяжем по столбику. Вот эту нить я оставлю сзади, потом ее спрячу в донышко. Здесь ввязывать я ее не буду. Две воздушные, 2 столбика пропускаем, в последующие 2 крайних провязываем по столбику. То есть мы начинаем столбики вывязывать из лицевой стороны столбика, затем из изнаночной, потом 2 пропускаем, лицевая, изнаночная и так далее до конца. Это у нас здесь изнаночная сторона столбиков, и заканчиваем, как обычно, 2 столбиками с одним накидом. И далее, пожалуйста, самостоятельно довяжите переднюю стенку на высоту 28 рядов. Точно так же мы вывязываем противоположную стенку и боковую стенку из вот этих петель, которые у нас были в начале, да, вязания. Это наша цепочка воздушных петель. Всего 14 здесь петелек находим и вывязываем из них вторую боковину тоже на 28 рядов. После того, как у меня готовы были все стенки, я их обязательно проглаживаю. И далее приступаем к сшиванию стенок, сборки сумки. Будем пришивать крючком, столбиками без накида на лицевой стороне. Мы складываем боковую стенку, прикладываем к передней стенке и будем прокладывать ряд с этой стороны сверху вниз, чтобы у нас лицевая часть столбиков была внутри, да, на боковой части, ближе к ней. А с этой стороны, с пришиванием задней стенки к этой боковине, мы будем прокладывать шов снизу вверх, для того, чтобы также лицевая сторона столбиков у нас сохранилась ближе к боковине. Так мы получим такой шов, который обеспечит как бы углубление боковины внутрь, да, и задаст вот такое очертание стенкам. Итак, укладываю на лицевую сторону. Для того, чтобы понять, где лицевая сторона, вы можете ориентироваться на ряд столбиками без накида. Вот так выглядит изнаночная сторона столбиков. Да, значит, столбики с накидом у нас на лицевой стороне. Ровненько все складываем. Вот эту нить от конца вязания стенки мы будем прокладывать и ввязывать. И здесь по точкам соединения мы будем провязывать первый столбик под крайние столбики столбиками без накида рядом. Далее под столбик с накидом ряда с клеточками мы будем провязывать по 3 столбика. То есть сюда 1, потом 3. И далее мы уже ряды столбиками без накида пропускаем. Просто вяжем под крайние столбики с накидом по 3 столбика. 3, 3, 3 и так далее. Да, и здесь подхватываем и на боковине, и на стенке одни и те же столбики. Берем джут,
Кончик мы придерживаем, прокладываем вот так же вдоль вязания вместе с кончиком от конца вязания стенки. Делаем накид на крючок и проходим в крайний столбик последнего ряда здесь и здесь. Провязываем столбик, все подтягиваем и далее проходим под столбики с накидом 1 и 2 и сюда провязываем 3 столбика. Дальше следующая пара столбиков на боковине, на стенке, и провязываем 3 столбика. И подхожу к концу, остается провязать 3 столбика под столбики с накидом. Вот эти кончики, которые я ввязывала, еще подтягиваем и обрезаем. Здесь хвостик обрезаю, оставляю его немного длинным, не совсем коротким. Обрезаю, полностью высвобождаю нить из петли и увожу наизнанку через ближайшую точку любую и прячу на изнанке в произвольном порядке между столбиков. Дальше переходим на присоединение боковины и задней стенки. Прикладываем. И здесь мы шов прокладываем снизу вверх. Итак, начинаем мы здесь внизу точно так же, как и заканчивали на предыдущем соединении. Вот находим самые нижние столбики с накидом на боковине и вот рядышком на стенке. Вводим сюда крючок и провязываем сюда 3 столбика без накида. Кончик ввязываем постепенно и так двигаемся наверх. Под каждые столбики с накидом крайние провязываем по 3 столбика без накида. И когда я подхожу уже ближе к концу соединения, вот этот хвостик от конца вязания боковины я прокладываю вдоль, вот так вот перевожу за рабочую нить, придерживаю и буду ее уже сейчас начинать ввязывать. То есть она у меня вот лежит на столбиках, и я просто ее ввязываю. Постепенно подтягиваю. И подхожу к концу, соединяю в последние столбики с накидом, вяжу 3 столбика без накида. Еще раз поправляю при необходимости кончик, сильно не перетягивайте здесь, и довязываю последний столбик в крайние столбики ряда с столбиками без накида. Провязала. Все, обрезаю нить, оставляю кончик не совсем короткий. Хвостик этот тоже обрезаю, который ввязывала. Полностью высвобождаю нить из петли и перевяжу на изнаночную сторону через ближайшую любую точку кончик. И, пожалуйста, вторую сторону соедините точно так же, но в конце вязания последнего соединения, да, когда вы будете двигаться снизу вверх, и когда вы вверху закончите соединение, это будет последнее соединение, пожалуйста, не обрезайте нить, мы с вами еще обвяжем верхний край, для того, чтобы он был плотный и такой более законченный. Итак, подхожу к концу соединения, когда я двигаюсь снизу вверх, провязываю столбик. И смотрите, здесь мы первый соединительный столбик провяжем в эту же точку, куда мы провязывали столбик без накида для присоединения. Заводим вот сюда под верхнюю горизонтальную подобие дужки и провязываем первый соединительный столбик. Дальше в следующую верхнюю горизонтальную второй, третий и так далее, всего 14 на боковине. И можно здесь отметить первую верхнюю горизонтальную вот этого соединительного столбика обвязки. 1, 2, 3, вот он.
Ставлю сюда ниточку для того, чтобы в конце понимать, что это именно эта верхняя горизонтальная от обвязки. Все, и вот таким образом мы по кругу вяжем под каждую верхнюю горизонтальную. Здесь вот я сейчас дойду до конца боковины. 13 и 14. И далее переходим на обвязку стенки. Вот первая петля, вторая, третья и так далее. Просто вяжем по кругу. И вот так вот красиво и аккуратно у нас все получается. И приступаем к вязанию ручки. Ручку я буду вязать крючком номер 3 меньшего размера, для того, чтобы она была такая плотная. В ширине у меня будет 3 воздушные петли, то есть 3 столбика в ряду. И вяжу на высоту 95 рядов. Если для вас будет маловат этот размер, вы захотите больше или меньше, наоборот, высоту ручки, длину, то вы просто остановитесь на том моменте, когда получите желаемую длину. Учитывайте, пожалуйста, что по 10 сантиметров с каждого края ремешка у нас уйдет на крепление. Крепление у нас такое петельчатое, то есть мы будем формировать петельку, которая будет проходить вот в эти квадратики. Формируем петельку, сшиваем, а все остальное это длина ручки. По ходу вязания вы еще можете все регулировать, ничего сложного в этом нет. Оставляю достаточно длинный кончик, примерно сантиметров 60. Набираю 3 воздушные петли крючком на пол размера меньше, чем основной, чем третий, которым мы будем вязать ручку. То есть 3,5 беру и провязываю 3 воздушные петли. Если вы будете менять размер ручки, да, количество рядов, то, пожалуйста, останавливайтесь на нечетном количестве, для того, чтобы у вас в начале и в конце ремешка была одна и та же сторона столбиков, изнаночная. Потом объясню, для чего это нужно. Перехожу на основной крючок, делаю одну воздушную петлю для подъема. Звенец косички я опускаю вниз и во вторую петлю от крючка за перемычку, вот за эту, как и в донышке, провязываю столбики без накида. Вот этот узелок от начала цепочки я распускаю, подтягиваю и оставляю его. Воздушная петля для перехода на второй ряд, переворачиваю полотно, во вторую петлю от крючка под обе дужки вяжу столбик без накида. Итак, в каждом ряду по 3 столбика, высота 95 рядов. И подхожу к концу 95 ряда, довязываю последний столбик, нить обрезаю, оставляю длинный кончик примерно 60 сантиметров, полностью высвобождаю нить из петли и обязательно отглаживаю ручку. Общая длина моей ручки после того, как я ее прогладила, у меня получилось 76,5 сантиметров. То есть по 10 сантиметров у меня уходит на петлю с каждой стороны, получается примерно 57 сантиметров. Это общая длина ручки. И по ширине ручка 2,5 сантиметра. И приступаем к присоединению ручки к сумке. Для этого расположите ручку так, чтобы у вас и на одной стороне, и на другой, так вот ровненько ручка должна лежать, была изнаночная сторона столбиков. То есть кончики один и второй у нас рядышком лежат друг с другом. И отмечаем здесь 13 ряд. Отсчитываем 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Вот 13 ряд. Здесь у нас столбик вниз смотрит, да, вот эти вот шляпки вниз смотрят. Вот по этой линии мы будем пришивать. Ставлю сюда маркер и здесь тоже точно так же отмечаю. Крепить ручку мы будем вот в таких местах. Я от боковины отсчитываю третий квадратик и опускаюсь на один вниз. То есть второй снизу квадрат, третий от боковины. Вот сюда я буду
проталкивать один конец ручки с лицевой наизнанку. Так, чтобы у нас встретился 13 ряд и край ручки. И второй край я также вставляю третий от боковины и второй сверху. Пришиваю сначала правую сторону, вставляю нить в иглу с широким ушком. И, как я уже говорила, буду идти вот по вот этой линии, по линии шляпок изнаночной стороны столбиков, да, вот здесь. И здесь у меня будет 3 точки для сшивания. Достаю маркер и прохожу иглой в первую точку между столбиками 13 ряда с лицевой наизнанку и прохожу под верхнюю горизонтальную края. Первую. Здесь так вот хорошенько все затягиваю. Дальше иду под вторую верхнюю горизонтальную края сзади вперед и под вторую, да, между вторым и третьим столбиком 13 ряда. На себя вытягиваю. Каждый раз я буду подтягивать хорошенько нить. И дальше прохожу в последнюю точку на 13 ряду, в последнюю на краю, подтягиваю и дальше иду в обратном направлении. Здесь я зайду еще раз с лицевой наизнанку для того, чтобы вот здесь зафиксировать еще край. В эти же точки буду проходить. С изнанки на лицевую. С лицевой наизнанку. И возвращаю на себя нить и пройду еще раз слева направо. Также здесь сначала прохожу с изнанки, с лицевой на изнанку. И иду с лицевой на изнанку. Зафиксирую, здесь затяну хорошенько. И увожу нить между столбиков на изнаночной стороне. Вот такое соединение у нас получается. И вторую сторону, пожалуйста, присоедините точно так же, двигаясь справа налево, слева направо и справа налево 3 раза. И свяжите вторую ручку и сделайте все точно так же на другой стороне. Ну что же, на этом все. Я очень надеюсь, что мастер-класс был доступный и понятный, что у вас все получилось и вы довольны результатом. Если это так, оставляйте комментарии, ставьте пальчик вверх, нажимайте на колокольчик, чтобы не пропустить следующие мои видео, и подписывайтесь на мой канал, если вы еще этого не сделали. Большое спасибо вам за просмотр и проявленный интерес, и до новых видео. Пока-пока!